На острове Реюньон в Индийском океане ученые впервые обнаружили сверчков, способных опылять орхидеи. Прекрасные цветы Ангрекум кадети и сверчок Гломеремус как будто специально созданы друг для друга. Вначале насекомое удобно устраивается на мягкой губе, особом лепестке, а потом проникает внутрь колонки, органа, где расположены тычинки и пестик. При помощи лапок сверчок кладет к себе на голову 2 треугольных мешочка с пыльцой и переносит их на рыльце пестика, а потом его ждет самое приятное – награда в виде сладкого нектара.